Здравствуйте. Как отличить условно-простудное заболевание, которое сопровождается с насморком и чиханием, от аллергических реакций? Простудное заболевание должен быть всегда, практически всегда, контакт с инфекционным больным, с переохлаждением, то есть какой-то фактор простудного характера. А аллергические заболевания должен быть контакт с аллергеном, контакт с животным, контакт с растением. Если у нас сейчас сезон поллинации и мы вышли на улицу, у нас могут чесаться глаза, мы можем чихать, и у нас возникает длительный ринит. Чтобы распознать, очень сложно родителю распознать эту реакцию, чтобы распознать эту реакцию, в любом случае мы должны обратиться к специалисту, специалист может быть лор-врач, чтобы он определил, насколько есть ринит, насморк аллергического или простудного характера. Маме достаточно сложно, потому что ни температуры, ни красное горло, ни каких-то эффектов от лечения. Здесь нельзя сказать, что это конкретно эффект от приема препарата или нет эффекта от приема препарата. Поэтому, если вы затрудняетесь определить у ребенка, что это, нет контакта с аллергеном, нет контакта с инфекционным больным, значит, покажитесь лор-врачу, и лор уже вас сориентирует, куда двинуться, к аллергологу или к педиатру.